Добрый вечер, уважаемые жители города Желтые Воды. Сегодня я, как городской голова, хочу проинформировать вас о том, что 15 июня 2015 года на заседании исполнительного комитета Желтоводского городского совета рассматривался вопрос, который будоражит уже сказать, не первый день и не первый год, будоражит жителей города Желтоводца и наших всех Желтоводцев. Значит, рассматривались новые тарифы для населения по по всем потребителям, по пробудковым территориям, по содержанию домов, по, значит, по содержанию жилого фонда города «Желтые воды». По сути, этот вопрос касается каждого желтоводца, каждого жителя города, каждой семьи. И этот вопрос очень сложен. Принять решение по тарифам в сторону увеличения, ну, во-первых, это, сказать, непопулярно. Это вопрос очень сложный. И принять решение об изменении тарифов в сторону их увеличения было, мягко говоря, очень сложно, очень тяжело и очень существенно, крайне сложно. Значит, я четко понимаю то, значит, я четко понимаю, что это решение непопулярно для меня, как для городского головы как и для каждого члена исполкома, которые принимали это решение. Но назрел тот момент, что нужно было все-таки принимать это решение. Но давайте немножко разберем этот вопрос, потому что здесь есть много «но». Значит, для коммунального предприятия ЖРЭО тарифы не поднимались с 12 марта 2009 года. На обслуживании в коммунальном предприятии ЖРО находится 465 домов и 4 общежития. То есть фонд немаленький, скажем так. Но в связи с тем, что действуют старые тарифы, а я хочу напомнить желтоводцам, что по старым тарифам заработная плата значит, минимальная составляет 605 гривен, там, топливо заложено 6 гривен литр. Говорю, ну, то, так же э, цены на стройматериалы и все остальное прочее, сказать, это все закладывалось э, ну, в ценах еще 2012 года. За это время э, значит, у нас очень повысили цены ну, на все, вы сами это отлично знаете. И сегодня минимальная зарплата 1218 гривен. Значит, топливо у нас стоит порядка 20 гривен. Значит, ту электроэнергию, которую, значит, оплачивает ЖРЭО перед РЭСом, значит, на сегодняшний день 60 с лишним копеек, хотя в тарифах у нас сидит 20 копеек. То есть получается, что предприятие своими деньгами значит, доплачивает за жителей города. То же самое, значит, увеличилась стоимость лифтового хозяйства. И значит, мы вынуждены были из городского бюджета на июньской сессии добавлять деньги значит, исполнителям работ по лифтовому хозяйству. И придется добавлять деньги еще сказать, на июльской сессии. Ну а, как вы знаете, сказать, городской бюджет тоже сказать, не, значит, не, не резиновый и очень, скажем так, у нас небольшой. На сегодняшний день существует задолженность предприятия перед значит задолженность предприятия перед поставщиками электроэнергии за, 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 существует задолженность предприятия значит за э, материалу, в частности, сказать, большая проблема по кровлям. То есть она образовалась не сегодня. Вот на протяжении всех лет, э, сколько, скажем так, были старые тарифы, а цены все-таки с каждым годом росли, росли на материалы. Мы не могли в большом объеме выполнять эти работы и получалось так, что что максимально могли, то ПЖО у нас выполняла, но денег, как всегда, не хватало. Жил, жилой фонд у нас старый, старый на сегодняшний день, и вот эти все проблемы, даже, скажем, начиная с с мелких как, этих самых текущих ремонтов уже на сегодняшний день по кровлям перенесли уже в большие капитальные ремонты. И то, что я говорил желтоводцам, которые приходили ко мне на прием, значит с, введением, с, с, с увеличением тарифа мы переходим автоматически на 869-ю постанову, что даст возможность тем желтоводцам, многие желтоводцы приходили и говорили о том, что да, мы готовы купить материалы, мы готовы за свои деньги сделать кровли, чтобы с, с, спокойно жить. Потому что с, с, та ситуация, в которой живут желтоводцы, верхних этажей, у которых течут крыши, это, ну, мягко сказать, жахиття. Сейчас есть возможность, если люди соберут деньги, есть возможность вложить деньги в эти кровли, и потом им 100% будут, будут это самое деньги. То есть они до каждой копейки, не 10%, а до каждой копейки, которую они вложили в материалы, им оно будет возвращено в виде того, что они, сказать, долгое время не будут платить квартплату. Значит, ну, смотрите, в среднем, что у нас произошло? Если в среднем считать, что у нас квартплата была порядка, значит, 100 старых тарифов рубль 70, так, на сегодняшний день, ну, где-то средний тариф будет где-то получаться порядка 2,80, так, из них ПЖРО значит, заплатит НДС обязательно, и там у них останется практически 2,40. Если так вот проанализировали, просчитали значит, квартиру, от в среднем двухкомнатная квартира добавится, квартплата двухкомнатной квартиры там от 40, ну пускай максимум до 50, ну, ну пускай до 60 гривен, не больше. Повышение тарифов э, не, сказать, скажется на всех э, значит, жителей города Желтого, то в том числе сказать, повышение тарифов скажется и на мне то есть я как житель города, так сказать, тоже буду платить больше. То же самое повышение тарифов скажется, так сказать, и на всех работниках ЖКХ. Более 400 человек, значит, они тоже самое, то же самое будут платить эти повышенные, скажем так, или новые тарифы. Но я не могу забывать, допустим, забывать о работниках ЖКХ, это тоже жители Желтых Вод, которые на сегодняшний день получают заработную плату, скажем так, с большим отставанием. На сегодняшний день есть проблема по невыплате заработной платы по ЖРО порядка 700 с лишним тысяч. Но, в принципе, это та же самая составная часть того, что у нас с вами, значит, средняя заработная плата 605, а не 1215. Значит, выезжает значит, аварийная машина на какую-то аварию по, сказать, по домам, по квартирам жильцов города Желтые Воды. Она заправляется топливом не по 6 гривен, а топливом по 20 гривен. То есть это есть тоже одна из складовых частей вот этой всей ситуации. Но что радует, что в течение последнего времени, в течение последнего полугода в городе было создано 12 органов самоорганизации населения я привлекал, значит, и прошу, скажи, дальше Желтоводцев опять так сказать, организовать эти органы. Что нам это даст? Это нам даст с вами контролировать качество работ, контролировать объемы работ, которые выполняет БЖЭО. Значит, и старший дома будет знать, значит, сколько денег дом собрал, какие деньги остались и какие деньги можно куда-то, значит, направить на какие работы, или на кровли, или на ремонт подъездов, значит, или еще на какие другие работы, что касается дома та часть населения желтых вод, которая получает субсидии, они практически будут получать субсидии, и, сказать, они э, не ощутят это все э, повышение, не ощутят повышение тарифов. Значит, когда в декабре месяце был коммунальный Майдан возле, возле стены с э, значит, и я общался с жителями города, я предлагал, говорю, давайте уберем все жеки. Давайте уберем все жеки, значит, и это самое. На что я получил, значит, вразумительный ответ граждан о том, что жеки убирать не надо, то есть ПЖРО полностью убирать не надо, значит, но люди хотели видеть, значит, качество выполняемых работ, и люди хотели видеть, куда деваются их деньги, то есть так называемый пободенковый учет денег». Значит, прошла, значит, началась и она, скажем, не заканчивается, будет продолжаться оптимизация предприятия. Значит, сокращено часть ИТР, сокращено там часть рабочих значит, объединили два ЖЭКа, 5 и шестой. Значит, сейчас на предприятии внедряется новая электронная система учета. То есть, скажем так, жители города будут видеть, жители города будут видеть свой лицевой счет дома, сколько денег собирается, куда они расходуются. И, значит, кроме того, я хочу сообщить, наверное, на оперативных совещаниях сообщал, город Желтые воды, город Никополь попали в пилотный проект по автоматизированной системе управления жилищно-коммунальных предприятий и других коммунальных предприятий. Скажем так, если, ну как, образно говорить, у нас... То, что Гройсман сделал в свое время в Виннице, то есть со временем будет в городе, в городе Желтые воды. Сначала сказать, к системе подключится ЖКХ, потом водоканал, теплосети и все остальные коммунальные предприятия. То есть это все будет прозрачно, удобно и доступно. И из городского бюджета на вот этот проект сказать, мы не тратим ни копейки денег, на пилотный проект деньги дает область. Я думаю, в ближайшее время значит, этот вопрос уже сказать, начнется. Проводились совещания у нас в городе по этому вопросу, проводились совещания в обл. администрации. Я думаю, где-то через месяц этот проект уже начнет внедряться в, горы, в городе Желтой Воды. Уважаемые желтоводцы, я бы хотел напомнить всем вам и всем нам о том, что на государственном уровне с 1 июля 2015 года вступил в силу закон Украины об, особенных, особенностях осуществления права собственности многоквартирных домов. Что нам дает этот закон? Значит, этот закон нам дает, что на сегодняшний день все жильцы дома вправе, значит, допустим, или же организовать ОСББ, или вправе, допустим, нанимать любую частную другую компанию для того, чтобы та компания осуществляла, значит, работы, значит, там по ремонту дома, по обслуживанию дома и так далее и подобное. То есть, допустим, тех граждан желтых вот или тех, значит, домовых комитетов, которых не устраивают на сегодняшний день тарифы, вы можете спокойно значит, не пользоваться услугами ПЖРО. По Или, допустим, если какие-то услуги ПЖРО сказать, не это самое, не ставлять. Вы можете сделать ОСББ и, допустим, сделать свой в ОСББ сделать тариф там, 50 копеек с квадратного метра, рубль с квадратного метра и спокойно существовать. То есть можно просчитать так, что собирать определенные платежи и вообще сказать, не собирать максимально деньги. значит, А потом, если уж коснется э, выполнение каких-то работ, сказать, тогда сказать, жильцы будут собирать там, э, по 5, по 10, по 20 тысяч человека и выполнять какие-то работы по данному дому. То есть сегодня у всех нас, у вас развязаны руки. То есть мы сами можем выбирать тех, значит... Э, те фирмы, значит, или, допустим, управляющие компании, или тоже ПЖРО, чтобы обслуживало наш дом. Уважаемые желтоводцы, и хоть на сегодняшний день, значит, мы подняли тарифы и, значит, сделали, сказать, непопулярный шаг в этом направлении, я надеюсь все-таки на ваше взаимопонимание, потому что каждый желтоводец, ну может спокойно сесть и взвесить все за и против. Я надеюсь, что в душе каждый желтоводец понимает о том, что ну, все-таки необходимо было повышать тарифы, потому что надо сказать, они хоть более-менее на сегодняшний день социально скажем так будут подходить под стоимость материалов, значит минимальной заработной платы, стоимость топлива еще раз надеюсь, на ваше взаимопонимание.